Так, Степан есть сало украинское. Ну боже, ну доброе. Аж что неудобно? Захлебуемся. сало? Да, а не английское. Английское? вопрос, понимаю. Что, А, ты скажи, я разумею. Степан первый раз попробовал в стол. Он yeah. заказал такие жареные вареники. А я заказала супчик с груза, но мы будем ну, делиться на двух. Я всплакнула. А. Еще у нас такая штука. Сейчас, подождите. Слава Украине! Слава Украине! Слава Хором! Героям слава! Хором слава! Да? Ммм! Mm. Вот такое приятненькое. Я не знаю, что это такое, но оно очень доброе. Блин, я сала не могу. Я сала хочу! Почувствовала. Я прожевала, что много сала, кто его будет Это бомба. Аж расплакал. Как же это ароматно. сало добра. Из фоми, да? Кусочек yeah. <laughs> остался. Кусочек хлеба остался с салом. Сейчас покажу. Все, вот это все, что осталось. А я переживала, что я его не съем. Думаю, все не понравится. так і вот так І цибулька девки так приємно. я проживал хто сало буде їсти. думаю ну я кусочок з'їм, а остальне куди? так що сама з'їла. не ну Стівен два з'їв. <гонки> <Yeah>. <гонки> С картошкой. Тоненькое тесто, хрустящее. Стивену понравился суп. Субтитры Конечно, Стивену все нравится. Ммм, вкусный кисточек. Такой кремовый-кремовый. Заказала котлеты по-киевски. И бануш какой-то новый. Котлета по-киевски. Oh. Вот так выглядит. И вот это бануш. И вот это бануш по-новому это так называется. Котлеты по-киевски. Морковка. Чипсы из морковки. Короче, режем. А! Там масло. Сейчас вытащи Ганти сколько масла вытекла? Ай-яй-яй-яй-яй. Дуже смачно тут готовят. Вкусно. Котлетка соус какой-то, так испирающий вот то I want radish. Where is radish? Вот это radish. This is the horse radish. Horse radish. Давай мне. Я буду horse radish. Right? Yeah. Короче, это налывочки такие. Так, мне надо две руки. Вот жду его. что? Смотри я так. Будьмо. Будь Будьмо. Слава Украине, слава льви. Слава льви. Слава Украине, слава льви. Руселька почти заканчивается. Ой, вкусненько! Ой, вишневая самая вкусная. Is more delicious, wow! <laughs> that is really good. Mmm, it's much now. This, this, is, this is, is better than what we had in Lviv. Of course, it's better. Yes. Of course. Yeah, <coughs> no, yes, it's better. Yeah. I uh, don't like in Lviv. Oh, really? Yeah. I was like, eh. Mm, but, you know, Так быстро все выпало. будь мой. А Короче, поняли, да? Что это с

люди, я их не знаю, случайно Таких куточек. Так заходишь. А тут туалет. Туалет обыкновенный, ничего особенного, кроме вот такой картинки. Тут пахнет, как у бабушки в селе на западе. И сорочки сушатся. Какой. Сорочки. Чорнобривці насияла мать. Ой, как они пахнуть Стивен пришел в номер, а я говорю, я сейчас трошки побалакаю. Что хочу сказать, что это що я їла сало, аж сльози виступили. А він каже, давай сюди завтра ще прийдемо, я хочу, щоб ти ще сала поїла. Я кажу, ні, давай завтра пошукаємо якийсь грузинський ресторан. Хочу Гачапурі. Чикаго дуже подобається, що мені дивно подобається. що дорогий міст, видно, що тут такі всі люди багаті живуть. Не побачиш там таких, знаєш. Ну, такие живые, живые, весь в движухе. Так приятно окунуться из села, приехать в город. Ну, в такое... Там, где движение. Помните, я сказала, что я скучаю за такой жизнью, как як, ну, ну, в Европе, в Украине, где люди, дома, движуха, такси, траля-ля, так вот все. Ну, а я живу в селе, там такого нет. так приятно опять ну, в движ, в До хаты. При гостинице этот ресторанчик.